Ребята, и всем привет! Это мой номер из сериала, новый сериал. А мы начинаем. Сериал, если что, называется «Жизнь в лесу». Погнали! Это было одним ранним утром. Как хорошо спалось. Сегодня Глушумен обещал на тренировку. Значит, надо бы его привести на тренировку. Только еще чуть-чуть посплю. Вставай! А ты что так будешь? Что-то спал. И что спал? Ты мне обещал на тренировку. Ну окей, сложу сейчас. Ой, я, кажется, глушь сломал. Да, и пофиг. Ну ладно. А это, у меня к тебе вопрос. А почему мы всегда живем в лесу? Потому что в жизни нас могут люди придавить, понимаешь? И поэтому мы там не живем. Понятно. Чё? Думаю, я не вернусь. Я всегда возвращаюсь. Вернулся, да, говоришь? Тебе капец. Выбросил фигню. И теперь давай драться. Сердце, хочешь меня проколоть? Супер удар. Почему мне так больно? Надо убегать домой. И надо поспать. Ну все, за то, что ты мне сделал больно. Сейчас тебе будет больно. Все. Врач, какой у меня ожог. Миллионный? Нет. В самой последней степени. 3. Чего? Ты крутой, Глушумен, ты крутой. Миха вообще дно. Не надо благодарства. Вы хорошо меня поблагодарили. Сейчас Миху позову. Алло, приходи быстрей. Чего? Мне все говорят, что ты нубло. Что? Ты даже ему не помог. Да. Ты нубло. Ну ок, тогда примагнишь его к себе и... Ладно, Мих, прости. Да, прости. Хоть и ты одно сделал, нам пофиг, ты все равно ему помог теперь. Да. Миха, Глушумен, срочно! Чего? Один из наших друзей попал туда. Нет, это колонка. Супер хорошо, но это и так хорошо. Она постоянно... Ей надо было любого человека или как вы, чтоб ее
Почините. Супер хорошая колонка здесь. У нас сегодня погиб человек. Продолжение следует.